Привет, я хотела показать такой клевый чайник фирмы Redmond. Модель РКМ-183. Выполнен он интересно в металлический весь, в таком стиле хай-тек, наверное. Удобно, здесь есть шкала прозрачная, то есть видно количество воды налитой в чайник и оставшийся после чаепития. Вот такой вот металлический носик. Выполнен также он из металла, и фильтр, который фильтрует накипь, если вдруг она образовывается. Крышка открывается при помощи нажатия вот на эту кнопку. Также есть кнопка включения, отключения работы чайника. Внутри он также полностью металлический. Стильный чайник стандартного объема 1,7, как и все чайники, в принципе. Удобная очень ручка. Всем спасибо за внимание. Пока-пока.